Всем привет! С вами Александр. Сегодня я хочу вам рассказать про один рассказ, от которого у меня реально мурашки бежали по коже, пока я его читал ночью. Сегодня опять тренирую свою речь. Это уже 4-е произведение, которое я озвучил на канале. И честно скажу, оно меня по-настоящему зацепило. Самое жуткое здесь – это постоянное ощущение, что за тобой кто-то следует. А когда в пустой комнате кровать внезапно начинает шевелиться, в общем, это именно то, что нужно. Если хотите слушать мои озвучки без рекламы, залетайте в мой телеграм-канал, ссылка в шапке профиля. Монтегю Родс Джеймс. О, свистни, и я приду к тебе, мой мальчик. Часть 1. Разговор в колледже. Полагаю, профессор, вы скоро уезжаете. Семестр ведь окончен, сказал один из гостей профессору Паркинсу. Они сидели рядом на торжественном обеде в колледже Святого Иакова. Профессор Паркинс был молод, опрятен и крайне точен в своей речи. «Да», — ответил он, — «друзья убедили меня заняться гольфом. И я еду на восточное побережье, в Брейнстоу. Побуду там неделю или 10 дней, чтобы улучшить игру. Выезжаю завтра». «О, Паркинс», — сказал его сосед с другой стороны, — «раз вы уж едете в Брейнстоу, взгляните на место древнего монастыря тамплиеров. Дайте мне знать, стоит ли затевать там раскопки летом». Это сказал человек, увлеченный археологией. «Конечно», — ответил Паркинс. «Опишите, где это, и я осмотрю местность. Место должно быть совсем близко к пляжу. Море сильно наступило на берег в тех краях. Судя по карте, это в 3/4 мили от гостиницы «Глобус». А где вы останавливаетесь?» «В «Глобусе», — сказал Паркинс. «Я уже снял номер. Другие места закрыты на зиму. Мне дали большой номер с 2 кроватями, потому что другого не было. У них нет места, чтобы убрать лишнюю кровать. Но мне нужна большая комната для книг и работы. И хотя мне не нравится идея пустой кровати в спальне, думаю, я справлюсь». «Вы называете лишнюю кровать неудобством, Паркинс?» Подал голос грубоватый мистер Роджерс напротив. «Послушайте, я приеду и займу ее. Составлю вам компанию». Профессор вздрогнул, но вежливо рассмеялся. «Разумеется, Роджерс, но, боюсь, вам будет скучно. Вы ведь не играете в гольф?» «Нет, хвала небесам», — ответил тот. «Ну вот, а в остальное время я буду работать. Вы будете только мешать». Роджерс громко расхохотался. «Ладно, я не приеду. Но я мог бы отлично отгонять от вас привидений». Он подмигнул соседу. Паркинс покраснел. «Я не люблю шуток на эти темы, Роджерс. Человек моего положения не должен даже делать вид, что верит в подобные сказки. Вера в призраков – это отказ от здравого смысла». Паркинс был далек от чувства юмора, но он был искренен в своих убеждениях и заслуживал уважения. Часть 2. Прибытие в Брейнстоу. На следующий день Паркинс прибыл в Брейнстоу. В гостинице «Глобус» его встретили радушно. Он устроился в большой комнате с 2 кроватями. Его рабочий стол стоял у окон, выходящих на море. Центральное окно смотрело прямо в океан. Боковые вдоль берега. На юге была деревня. На севере только пляж и скалы. Прямо перед гостиницей лежала полоса травы со старыми якорями. Затем тропа и берег. Море было всего в 60 ярдах. Почти весь следующий день Паркинс тренировался в гольф с полковником Уилсоном. Полковник был старым воякой с громовым голосом.
К вечеру его общество так утомило профессора, что тот решил вернуться в одиночку домой по пляжу. «Пройдусь у моря», – подумал он, – «и заодно гляну на руины тамплиеров». Он наткнулся на них в самом буквальном смысле. Спотыкнулся о корень, и камень упал прямо среди бугров, поросших травой. Это и были остатки монастыря. Паркинс заметил, что холмики образуют круг. Он тщательно измерил их шагами и записал данные. Затем подошел к возвышению, похожему на алтарь. В одном месте дерн был сорван. Паркинс достал нож и начал осторожно копать. Внезапно земля осыпалась, открыв полость в камне. Он зажигал спичку за спичкой, но ветер их гасил. Нащупав что-то ножом, он извлек на свет металлический предмет. Это была бронзовая трубка длиной в 4 дюйма. Древний свисток. Уже темнело. На западе горел тусклый желтый свет. Оглянувшись, Паркинс увидел вдалеке человека. Тот бежал за ним. Но странно. Расстояние между ними не сокращалось. Паркинсу стало неуютно. Он поспешил домой. В номере Паркинс осмотрел находку. Свисток был забит песком. Он вычистил его ножом и высыпал грязь в окно. Взглянув на берег, он снова увидел одинокую фигуру. Незнакомец стоял неподвижно и смотрел на его окно. Паркинс вернулся к свету. На свистке были буквы. На одной стороне «Вор, ты будешь плакать». На другой «Кто это? Кто идет?» «Кто идет? Что ж, свистнем и узнаем», – подумал профессор. Он поднес свисток к губам и дунул. Звук был странным, мягким, но казалось, он слышен за много миль. И в тот же миг дикий порыв ветра ударил в окно. Свечи погасли. Ветер ревел так, будто хотел разнести комнату. С трудом Паркинс закрыл окно и зажег свет. Той ночью он не мог уснуть. Стоило ему закрыть глаза, как он видел пляж. По нему бежал человек, задыхаясь от страха, а за ним гналось нечто белое, странное, летящее с огромной скоростью. Часть 4. Что-то в пустой кровати. Утром горничная спросила: «Вам нужно лишнее одеяло? Похоже, вы спали на обеих кроватях». «Это ошибка», — ответил Паркинс. «Но, сэр, на пустой кровати все просто не спутаны и скомканы, будто кто-то на них ворочался». Паркинс смутился, но решил не спорить. Весь день он провел с полковником. Тот сказал: «Странный был ветер ночью. Говорят, кто-то свистнул его». Паркинс ответил, что не верит в сверхъестественное. «Вчера я сам дул свисток, и ветер поднялся, но это просто совпадение». Когда они возвращались в отель, к ним подбежал напуганный мальчик. «Сэр, в вашем окне кто-то белый махал мне рукой. Это было страшное существо». Паркинс зашел в номер. Там никого не было. Но он увидел, что просто не на второй кровати снова сбитый в тугой, странный узел. Часть 5. Ночной гость. Ночью Паркинс проснулся от шороха. Что-то шевелилось на второй кровати. Он чиркнул спичкой и закричал. Простыни на пустой кровати начали подниматься. Они обретали форму человека. Но внутри не было плоти, только белая ткань. Существо спрыгнуло на пол. Оно было слепым и шарило руками по воздуху. Паркинс забился в угол. Белая фигура медленно приближалась, преграждая путь к двери. Он чувствовал холод, исходящий от этой пустой оболочки. В этот момент в дверь ворвался полковник Уилсон. Как только в комнату попал свет, белая фигура просто рухнула на пол. Это были обычные простыни, но они лежали так, будто только что были живыми.
На следующее утро полковник Уилсон взял древний свисток, вышел на берег и забросил его далеко в море. Паркинс уехал из Брэнстоу. Его уверенность в том, что в мире все логично, исчезла навсегда. И теперь до конца своих дней он не мог спокойно смотреть на белое белье, которое сушится на ветру. Ему казалось, что оно может ожить и двинуться в его сторону.